Пиратство является очень большой проблемой для нашей страны. Я очень надеюсь, что с вашей помощью, дорогие господа, и с вашим пониманием, и с вашими ресурсами мы эту реальную проблему победим. А самое главное, это проблема, которая очень влияет тоже на международное состояние Украины. И мы все это понимаем. С сегодняшнего дня когда мы будем подписывать уже меморандум, я очень надеюсь, что тесное сотрудничество будет на высшем уровне. В первую очередь, это, конечно, практическое взаимодействие, это обмен информацией, это техническая тоже помощь над полицией, и у вас для этого существуют ресурсы, это тренинги для полицейских. И самое главное, конечно, это доработки в законодательной базе, которые реально волнуют и вас, и нас. Вы знаете, хочу сказать одно, что у нас очень эффективно работает департамент киберполиции, который точно занимается, вот точечно занимается теми проблемами и вопросами, которые вас волнуют. Хочу сказать, что обращение, которое мы получаем от наших граждан в этом направлении реально растет, и это, это очень обнадеживает. Почему растет? Потому что люди понимают, что полиция, киберполиция может эффективно расследовать и оперативно как бы, пресекать такие дела. Писание меморандума – это больше, чем документ. Это реализация прозрачных правил игры на этом рынке, Под прозрачных правил взаимодействия между правообладателями и национальной полицией. Большое спасибо главе национальной полиции Хатик и Без вас бы это, я уверен, не состоялось. Сам по себе меморандум – это хороший пример, с одной стороны, инициатива и самоорганизация участников видим, с другой стороны, это качественный сигнал о том, что мы имеем поддержку ведомств, в частности, МВД, и хочется верить, что вот такой симбиоз, он, он положит не только начало, а и продолжением эффективной борьбы с пиратством. Если и проиграем, то 30 числа, скажем. Да, материала много. Материала много. Ой, предостаточно. Есть и такие, и такие. Это реальность.